Цифры, которые дает один из ведущих банков, вам в кредите откажут, к сожалению. Вы переплачиваете порядка 60% от общей стоимости квартиры. Там идет незначительный процент удорожания. Добрый день, дорогие друзья. Меня зовут Моисеенко Роман Леонидович. Я директор и основатель агентства недвижимости Синай, а также отделов продаж застройщиков Киева и Киевской области, которые работают на аутсорсе, что помогает сэкономить деньги и время для всех сторон этого процесса. На сегодняшний день есть три основных ключевых э, метода покупки недвижимости при условии того, что у тебя нету 100% э, суммы на руках. Это кредит от застройщика, рассрочка от застройщика и ипотека от банка. Давайте с вами разберемся, какой же самый выгодный для вас, как для потребителя, ключ инвестиций и приобретения своей недвижимости. Итак, возьмем первый э, пункт это кредит от банка или ипотека в простонародье она называется. Э, чтобы не быть голословным, я могу привести вам цифры, которые дает один из ведущих банков сегодня на Украине. Если берем за цену среднюю 50 тысяч долларов недвижимости там, Киев или Киевская область, не имеет значения, мы получаем на выходе. Первое. Первый взнос может быть от 30% там и выше. 40, 50, 60, 70, 80 и так далее. Естественно обязательным условием для кредитования банка есть ваша официальная белая зарплата так называемая которая подтверждает вашу платежеспособность если у вас есть только 30 процентов суммы и нету возможности предоставить отчет о стабильном хорошем доходе вам в кредите откажут к сожалению если у вас на руках 50 и более процентов тут уже есть скажем так, больше вероятности того, что вы получите кредит, даже несмотря на то, что вы, вы не сможете показать, скажем так, большие свои доходы. Но все равно в этом случае есть, как говорится, свои и плюсы, и минусы. Давайте их рассмотрим. Первое, что вам нужно знать для приобретения недвижимости в ипотеку от банка. Если мы говорим с вами о первичном рынке, есть преимущества. Эта ипотека на 1% меньше, нежели вторичный рынок. То есть это плюс. Теперь, скажем так, о минусах. Если говорить о минусах, то в конечном счете, то есть если мы с вами возьмем общую стоимость выплаты квартиры в 50 тысяч долларов при первом взносе 30 тысяч, вы переплачиваете порядка... 60% от общей стоимости квартиры. То есть, например, если квартира стоит 50 тысяч долларов, в течение 10 лет вы отдаете около 80. Итак, включаем кредитный калькулятор. Общая стоимость объекта 1 340 000. Это в среднем на сегодняшний день 50 тысяч долларов. Первый аванс 400 тысяч это 30% от стоимости. Срок кредита 120 месяцев или 10 лет. Значит, в среднем... Ежемесячно вам нужно будет выплачивать 15 227 гривен. При этом общая стоимость выплат к концу будет составлять ориентировочно 1 900 000, помимо того, что ежегодно нужно будет страховать недвижимость, это как минимум там, 6 700. Ежегодно нужно будет страховка жизни, это 4700. Ну, естественно, дополнительно услуги нотариуса, оценщика, они выше, чем обычно везде. Почему? Потому что э, накладываются ипотеки, э, э, обременения, э, которые являются предохранителем для банка, что в случае того, когда клиент становится неплатежеспособным, они смогут отмотать эту сделку назад. То есть это то, что касается непосредственно банка вы переплачиваете там за 10 лет э, порядка 30 тысяч долларов на квартире в 50 ну и естественно выводы делать вам насколько это для вас интересно или нет второй момент берем с вами кредит от застройщика да то есть э, в чем преимущество кредита от застройщика. То есть я как и ранее говорил, еще раз подчеркну, во всем есть свои плюсы и есть минусы. Значит, какие плюсы от застройщика? У него намного меньше идет по проценты и начисления по самому кредиту. Обычно застройщики не дают какие-то вот долгосрочные, как банки. То есть это минус. То есть я сказал, что я подчеркиваю, есть минус. Это в том, что они не могут быть на 10 лет, там на 10-15 лет, на 20, что иногда для потребителя тоже важно. Но тем не менее есть и плюсы. Это цифры на порядок, порядок меньше. То есть у каждого застройщика, в принципе, индивидуально, даже если взять или по Киеву, или по области, то э, там идет не, незначительный процент удорожания от оставшихся невыплаченных метров. Вот. Э, и э, третий, самый такой э, оптимальный, на мой взгляд, э, вариант, это рассрочка от застройщика. В чем ее преимущество? На сегодняшний день большинство застройщиков, которые являются серьезными игроками на рынке недвижимости, они дают ее беспроцентно. То есть, если мы говорим с вами о этапе строительства, то это вообще получается очень интересная инвестиция. В каком плане? Инвестируя на этапе котлована, например, вы получаете самую низкую стоимость метра квадратного. Но при этом вы можете договориться с застройщиком и прописать это в договоре, что до окончания строительства, а в среднем это там от 9 до 18 месяцев, в зависимости от этажности дома, от сложности объекта, от ресурсов, которые застройщик туда вкладывает, да, вы получаете вот эту вот беспроцентную рассрочку. Но и то, помимо того, что я знаю случаи неоднократно, когда дом уже построился, а еще рассрочка полностью не выплачена. В этом случае, скажем так, некоторые застройщики тоже идут навстречу клиента и они могут им продлить вот эту рассрочку уже в виде как определенного кредитования имеется в виду с удорожанием метра там на протяжении одного года. То есть, к примеру, если мы возьмем стоимость одного квадратного метра при инвестиции было 15 тысяч гривен, и это сумма у вас была беспроцентна до конца этапа строительства введения дома в эксплуатацию, то после введения в эксплуатацию э, застройщик может там удорожать там в зависимости там от э, рынка, который на сегодняшний день будет актуальный там на тысячу гривен там на полторы тысячи, то есть как бы до максимум там 8 10 процентов удорожания от э, хвостика который не выплачен может быть но опять-таки же э, это как дополнительный для вас такой плюс в чем он заключается в том что если у вас не хватило ресурсов ну потому что все понимают да всякие ситуации происходят тем более сейчас карантин там э, может с работой какие-то вещи произойти да то для того чтобы обезопасить вашу нервную систему лучше воспользоваться теми методами методами которые являются наиболее лояльными для вас как для покупателя оставайтесь с нами будет интересно будет много полезной информации которая поможет вам инвестировать безопасно и получать высокие дивиденды поэтому подписывайтесь на наш канал ставьте лайки и не пропускайте новые выпуски